Сегодня, как обычно, я сидела и наблюдала за своими друзьями. Интересно, что они кушают? Скоро хозяин придет с работы и даст мне поесть. Ладно, пойду погуляю. Ой, чешется. Ой, меня друзья кричат. Где же они? Вот там хозяин. А, нет, это не хозяин, это какой-то дяденька. Блин, мне как-нибудь надо туда залезть на подоконник. Ладно, я пойду оттуда. Блин, где же хозяин? Ой, меня куда-то телепортировало. Что это такое? Блин, я упала, не удержалась. Во, все, я тут буду сидеть. Где же мой хозяин? Ладно, всем пока. С вами была я, Мася.